Каждый бэклад присоединяется к акции «Сдай батарейку, спаси природу!». Ученые подсчитали, в среднем одна семья за год использует 60 батарей. Элементы питания используются везде. В детских игрушках, плеерах, фотоаппаратах, пультах управления. Но выкидывать их нельзя, необходима утилизация. На каждой пальчиковой батарейке есть значок «Перечеркнутая мусорная корзина». Это означает, что выбрасывать батарейки в мусорное ведро, откуда они попадают на свалку, категорически нельзя.